Привет, друзья! В этом видео я хочу показать, как конвертировать анимации, бесплатные анимации Mixamo в Unreal Engine для MetaHuman. Вот так это будет выглядеть. Такой результат у нас должен быть. Вот эту анимацию, взятую из Mixamo, мы будем учиться применять для персонажа MetaHuman. Так, для того, чтобы применить анимации Mixamo в Unreal Engine, нам нужен конвертер, Mixamo конвертер Unreal Engine. Его можно найти на сайте Terribly Studio. Вот открываем вот этот сайт. И на главной странице этого сайта найдем Mixamo конвертер Unreal Engine. Так, здесь нам предлагается сначала скачать лаунчер, потому что его можно скачать только через лаунчер. Вот здесь вот. Exclusively available on the launcher. Так, нажимаем эту кнопку. Нажимаем прямое скачивание, Direct Download. Скачиваем. Так. Открываем папку, с которой скачалась. Разархивируем папку Terribly Studio Launcher и открываем папку. Итак, здесь у нас есть файл Terribly Studio Launcher.exe. Нам нужно его запустить. Так, он нам предлагает обновиться. Давайте обновимся. Итак, вот у нас установился лаунчер. В этом лаунчере найдем Mixamo и загрузим его. Так, идет загрузка. Так, теперь смотрим в папке, в которой у нас был скачан лаунчер. У нас появилась папка Mixamo Converter. Здесь у нас есть папка манекены, и вот в этой папке Queen Unreal Engine 5, это наш манекен, который мы будем загружать для женского персонажа. Money Unreal Engine 5 это персонаж для мужского персонажа, манекен для мужского персонажа. Мы будем применять эти два манекена. Так, идем на сайт Mixamo теперь. Нам нужно будет зайти под своим логином. Если вы не зарегистрированы, нужно зарегистрироваться. Регистрироваться нужно через аккаунт. Если у вас есть аккаунт Adobe, то можно зайти через него. Так, я захожу через свой аккаунт. Здесь сейчас загрузится персонаж. У меня загружается персонаж, которого я уже до этого загружала на свою страницу. Я вам покажу, как загрузить персонажа из папки конвертер. Нажимаем Upload Character, Select Character File и находим нашу папку Terribly Studio Launcher, Mixamo конвертер, манекены. И нам нужна вот эта папка Queen Unreal Engine 5. И давайте возьмем вот этот манекен SKM Queen FBX. Открываем. Он выгружается на сайт
Итак, наш персонаж загрузился. Нажимаем далее. И вот наш манекен появляется в окне. Здесь нам нужно будет найти анимацию или позу, которая нам нужна. Давайте попробуем эту. Я хотела бы какую-нибудь анимацию ходьбы. Здесь вот эти вот красненькие, цвет розовые манекены — это женские анимации, анимации для женских персонажей. Те, которые голубого цвета, это для мужских персонажей. Так, находим подходящую позу или анимацию. Так, вот я нашла одну более-менее подходящую анимацию. Это вот стандартная ходьба. А здесь есть какие-то характеристики. Это скорость походки, то есть здесь можно ее немного замедлить, ускорить. Возьму где-то такие. Так, character arm space. Так, это то, насколько руки, как расположены руки, насколько они далеко расположены от тела, чтобы не было пересечений. Вот такое значение мне подходит. Итак, давайте скачаем. Так, нам нужно without skin обязательно. Вот эти все значения можно ставить по умолчанию. Только в значении skin нужно выбрать without skin и загрузить. Итак, наша анимация скачалась, вот она. Нам нужно поместить эту анимацию в папку Mixamo Converter Incoming FBX. Нам нужно поместить ее сюда, это нужно обязательно сделать. Дальше мы должны запустить непосредственно Mixamo Converter. Запускаем. Так. Здесь есть такая кнопочка Steps. Нажимаем на Steps. Здесь мы видим, что файл, который мы поместили в папку Incoming, она здесь уже появилась. Так, что нам нужно сделать? Нам нужно нажать на вот этого бегущего человечка. И вот здесь в правом окне появилось Animations Converted. Один файл конвертировался, так как у нас в папке Incoming находился один файл с анимацией, то сконвертировалась одна анимация. Вот она. И если мы посмотрим, перейдем в папку Outgoing, появилась эта анимация здесь. То есть это сконвертированная для Unreal Engine анимация. Ее мы будем использовать в Unreal Engine. Переходим в Unreal Engine, запускаем ту версию, в которой вы работаете. У меня в данном случае версия 5.2. Так, здесь мы выбираем Game, Third Person. Выбираем папку, в которой у нас будет создан. Так, давайте назовем его MetaHuman.
Mixamo. Выбираем эту папку и называем проект. Даем имя на латинице без пробелов. Можно использовать для отделения слов нижнее подчеркивание. Так, задаем имя MetaHuman. Нажимаем клеить, создается проект. Так, у нас открылся уровень. По умолчанию нам нужно создать свой новый уровень. Empty level, пустой уровень, создаем. Так вот создается совершенно пустой уровень, где нет никаких объектов. Это вот видно здесь, Outliner. Так, нам нужно сначала, давайте создадим пол. Так. Дефолтные настройки. Размер его давайте возьмем 7 на 7. Так, итак, давайте зайдем теперь в Content Drawer. В папке Content давайте создадим папку New Folder и назовем ее Animations. Откроем эту папку. И в этой папке нам нужно создать еще одну ложную папку Queen. И в эту папку нам нужно поместить сконвертированную анимацию. Так, она у нас находится вот в этой папке. Mixamo Converter, Outgoing FBX, Standard Walk. Давайте ее сюда поместим. Итак, здесь надо быть очень внимательными. Нужно при выборе, при импорте выбрать Skeleton SK манекен. SK нижнее подчеркивание манекен. Далее во вкладке Advanced открываем вкладку Advanced. Use Default Sample Rate нам нужно включить. Use Default Sample Rate нужно включить обязательно. Дальше Import Custom. Import Attributes as Curve. Вот это надо выключить. Далее Import Bone Track нужно оставить включенным. Дальше Delete Existing Morph Target. Его тоже надо оставить как есть выключенным. И Do Not Import Curves. Do Not Import Curves. Нужно отключить. А вот эти настройки нужно обязательно применить. Import All. И вот наша анимация здесь. Так, сейчас нам нужно будет найти манекена, на которого мы будем применять анимацию. Находим в папке Content. SKM. Нижнее подчеркивание. Queen. Давайте ее поместим в сцену. А здесь нужно будет дефолтное расположение. Так, давайте изменим фокусное расстояние здесь. 30. Итак, нажмем на манекен клавишу F. Далее давайте откроем нашу анимацию, которую мы загрузили с двойным щелчком. И вот она, наша анимация работает. Так, давайте поместим нашего манекена с анимацией в сцену. Так, у меня была включена симуляция, но она включена. Вот она. Итак,
прекрасно работает. А теперь в папке Animation нужно будет создать еще одну папку и назовем ее MetaHuman. Она нам нужна, чтобы сохранить туда анимацию для MetaHuman. Переходим в папку Queen. Эту анимацию нам нужно экспортировать. Нажимаем правой кнопкой Asset Action, Export. Переходим в папку с Mixamo Converter. Здесь нам надо создать папку MetaHuman для удобства. И сохраняем этот файл с приставкой MH для удобства. Сохраняем. Сохраняем с дефолтными настройками, ничего здесь менять не нужно. Нажимаем экспорт. Далее нам нужно будет после экспорта, нам нужно будет через Quixel Bridge загрузить нашего MetaHuman, которому мы применим анимацию. Так, у меня есть уже загруженный MetaHuman. Если они не загружены, надо загрузить. Давайте я загружу персонажа, который у меня уже загружен на диск. Вот он с галочкой Downloaded. Нажимаю кнопку Add. Сейчас в Unreal Engine импортируются меши и текстуры этого MetaHuman. Так, все, загрузка закончилась. Давайте проверим папку Content. Вот появилась новая папка MetaHumans. Здесь папка нашего MetaHuman Rochelle. Так, открываем. И вот она, непосредственно сам персонаж у нас появился здесь в папке. Давайте его поместим в сцену, просто перетащим его в Viewer. Сейчас будет происходить процесс загрузки всех плагинов, мешей, текстур. Это займет какое-то время. Так, и как обычно выскакивают такие окна Missing Plugins. Нужно будет нажать Enable Missing, чтобы включить плагины, которые выключены. Далее нам нужно будет перезагрузить сцену. Так, сохраняемся обязательно. Здесь я уровень не сохраняла, поэтому сохраню уровень. Так, нам Quixel Bridge уже не нужен. Открываем уровень, который мы создавали и сохраняли. Так, давайте создадим источник света, чтобы видеть наших персонажей. Так. Персонаж. Давайте сбросим расположение, передвинем немножко. Так, сейчас подгрузятся текстуры. Так, наш персонаж загружен.
Сохраняемся. Теперь нам нужно загрузить в нашу папку Animation MetaHuman экспортированную анимацию. Нажимаем Import. Находим нашу папку Mixamo Converter. И здесь находим папку MetaHuman и Standard Walk. Открыть. Здесь нам нужно выбрать Skeleton. Мы выбираем MetaHuman Base Skeleton. Эти настройки нам нужно оставить. Так, Use Default Simple Rate, Import Attributes, Import On Track, Import On. Так, эти окошки у нас можно закрыть. Это тоже можно закрыть. Так, давайте проверим нашу загруженную анимацию. Итак, смотрите, тело персонажа очень сильно деформировалось после применения анимации. Давайте посмотрим, как это выглядит в сцене. Открываем. Выделяем персонажа, идем в свойствах, в окне Details, нажимаем Body, во вкладке Animation Mode выбираем Use Animation Asset, здесь выбираем нашу анимацию, которая для MetaHuman. И нажимаем вот эту кнопочку. Также ее можно найти вот в этом вот списке. Но проще все-таки здесь, чтобы не перепутать. Нажать нужную анимацию, файл анимации здесь. И здесь применить Use Selected Asset from Content Browser. Так, как видите, тело нашего персонажа приняло форму манекена. Так, нам нужно будет это исправить. Сейчас следующий наш шаг – это исправление. Так, как это исправить? Нам нужно пойти в нашу стандарт Walk Animation для MetaHuman, открыть ее двойным щелчком. Так, пока давайте нажмем паузу. Здесь нужно, во-первых, выбрать в Retarget Source Animation нужно выбрать вот это вот тело нашего MetaHuman. Затем переходим в Skeleton 3, включаем Show Retargeting Options. То есть сейчас мы будем делать ретаргет костей. И начиная с костей Spine 1 и до самого нижнего выделяем правой кнопкой и выбираем вот эту команду Recursively Set Translation Retargeting Skeleton. Теперь наше тело должно принять свою оригинальную форму. Так, давайте посмотрим. Так, вроде все работает. Сохраняемся и закрываем это окно. Так, давайте заново применим анимацию. Так, удаляем. Выделяем анимацию, которую мы только что поменяли ретаргетом. И нажмем на эту кнопку. Вот. Так, вроде все исправилось. Давайте нажмем play. Вот. Так, вроде все хорошо. Так,
но у нас персонаж парит в воздухе. Это тоже нужно будет исправить. Сейчас покажу, как это исправить. Так, итак, давайте исправим это парение в воздухе. Откроем нашу анимацию. Так, давайте выключим анимацию временно. Так, я здесь уже включила кости. Здесь это делается таким образом. Character, Bones, All Hierarchy. И он показывает все кости. Дальше также можно поставить grid, чтобы было видно пол. То есть разметку пола. Дальше, что нам нужно сделать? Нам нужно поставить бегунок анимации на самое начало. Так, выбираем инструмент Select and Translate Object. И выбираем вот эту самую нижнюю кость, root. А мне нужно будет немножко вниз спустить к полу. Это вот у нас минус 8. И нужно нажать в этом месте K. Так мы таким образом зафиксировали расположение скелета. Так, можно даже еще немного спустить. Так, еще чуть-чуть. Нажимаем Key. Сохраняем. И смотрим. Заново применяем эту анимацию. И вот наш персонаж стоит на полу. Так, давайте еще раз попробуем. Теперь нам нужно будет поднять чуть выше. Так, обязательно убедитесь, что этот бегунок анимации стоит на нуле, на самом начале. Выбираем кость root. И ее можно чуть-чуть выше поднять. Окей, сохранить. Давайте еще раз проверим. Итак, вроде бы сейчас уже более-менее, но чуточку еще нужно поднять. Так. Совсем чуть-чуть. Окей. Сохранить. Сбрасываем анимацию, заново применяем. Вот теперь все хорошо. Этого манекена можно удалить из сцены, этого тоже. Давайте попробуем. Таким вот образом можно применять анимации из Mixamo для наших мета-хьюманов. Спасибо за просмотр. Если вам понравилось, пожалуйста, подписывайтесь и нажимайте лайк. До скорой встречи.